Всем привет, ребята! Сегодняшнее видео называется «Кто из нас?». И вы, наверное, уже все смотрели такое видео, так что мы не будем медлить и начинаем с вопросов. Да. Кто из вас больше любит молочный шоколад? Каждый сам за себя. Кто из вас лучше поет? Вот. Кто из вас больше спит? О, это однозначно. Кто из вас ленивее? Вот она. Кто из вас любит спорт? Кто из вас больше сидит в ВК? Однозначно. Кто из вас имеет парня? Ой. Господи. Кто из вас больше ненавидит школу? Я думаю, ты любишь. Нет. Кто из вас красивее рисует? Такие вопросы. Может быть, вот так. Вот так. Давай дальше. Кто из вас красивее храпит? Кто из вас младше? Дальше. Кто из вас ночью храпит? Я знаю. Ладно. Ладно, давайте. Чаще меняет настроение. Кого чаще из нас не видит? Эх, кого же ответить? Ну ладно. У меня не такое настроение. Такое, не такое. Кто из вас больше боится темноты? На этом все. Три. Всем пока-пока. С вами была Ирина Купер. И со мной сегодня была Юля. Кстати, Baby, no way. Watch me while I do my dance. Oh, baby, no way. Are you fucking with the